Здрасте. Всем привет, с вами Тимофей и Лиза. Сегодня мы будем распаковывать слаймы. Поехали! Очень твердый, но... О, пахнет вкусным бананами. Здрасте. Очень тянучий. Он и прыгучий. Смотрите, как он тянется. Смотрите, я смешиваю цвета. Он так пахнет клубникой. Этот не очень так тянется, но он очень приятный на ощупь и очень вкусно пахнет. И в этом лизуне много шариков. Он еще так хлопает приятно. Смотри. Ой, похож на сосиску. Он очень приятно пахнет. Этот прыгает тоже. Но вот этот вообще просто бомба. Я следующий буду распаковывать желтый. Я тоже буду. Следующий голубая мечта называется. Пахнет морем. Он вообще не тянучий. Запах вообще как будто реально из моря. Он рвется все время. После вот этого желтого у меня руки как и его цвет. А этот дуется, прыгучий. В этом слайме еще есть звездочки. Я следующий буду распаковывать фиолетовый. Пахнет яблоком. Какой он прикольный. Я попробую его надуть. У меня получилось. А у тебя красиво. Вот это да. А это музыкальный. Ох, какой тянучий. Вот это вообще тянется. Очень даже хорошо. Хобот. Мне больше всего понравился фиолетовый. А мне зеленый, потому что он тяжелый. И потому что он зеленый, а я люблю зеленый. У меня мини-слайм. О, Сейчас будем смешивать эти все слаймы. да. Погнали? Какой он. Фу. Серо-було козявчатый. Надо его вот так вот, прям вот так вот. И вот так вот, да. Пахнет не очень. Ай, хочу проверить, он прыгает. Не прыгает. Надо его попробовать так вот раскатать. Он тянется туда. Прилипает к рукам. Это вот этот оранжевый, который меня захватил. Нет! Оп, давай, быстрее. Снеговик готов. Мы слепили эти все слаймы и... Получилось. Да, слепили из то, что у нас получилось. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки. Всем пока-пока. Пока.